Хе-хе-хе! <laughs> Дастиш, Зидгуд! Ахтунг! Берлин! Берлин, сучки! Туда на! Туда, блядь Берлин! Ну ч, суки, не ожидали такого поворота событий? Сегодня в этом выпуске я расскажу вам про легендарный автомобиль. Мотобайк, байк, блядь. МТ-1036, eh, нахуй. Eh, ну, вот это бричка. Ні, завод до, до цієї машини було ще, помимо неї було ще МТ-6, МТ7, МТ8, МТ9. Ну, я нехай про неї не знаю, але вона дуже красива. Я можу сказати одне. Спасіба дяду за победу. Вона така зроблена, наче німецька. А я воєнний солдат. Да. Тут багато наворотів. Да. Да. Поняли. Ну я б на такий ганяв. Оця фігня служить для того, щоб коли ти валиш кілометрів під стоп, Як ударить встречному, чтобы он э, так охуел, что, блядь, хуй пойми, как. Вот эта офигенно. служит для того, чтобы поставить сюда ногу. Потом ты можешь посадить сюда еще одного пассажира. А туда еще одного. И можешь наваливать километров. Он, смотри, сколько он, Под 100, мать твою. 20. Ну тут, наверное, объем вака, не знаю, на сколько литров. Ну, приблизительно, может быть, 12. Тут 12 вольтовий мотор, так, вроде. Що ще такого розказати? Ну він мені дуже подобається. Красивий. Що ти там знімаєш дебіл, блядь? Німеччина дає про себе знати, ну пойшли покажу. Бля. Ось тут деякі флаги. Шик! Це все в тощ, тощі, як було там в таких крутих німецьких бричках. Сюди, правда, можна покласти пару мішків картошки, звозити пару тілочок на дачу. Ну, коротше, шеф, вже скоро стане з'ясно. Якщо ви, сучки, підпишетесь на мій канал, додавите мене куди-небудь, бля, пропіарите, бля. зробіть репости на своїх грбаних стінках. У меня что, тут, блядь, парки со всего завода, блядь, я чё вам, сука, один просит, сделай то, сделай это, я чё вам, сука, блядь? вообще охуели, блядь, три дня назад какой-то долбоёб посла... поставил дизлайк, ну и еще что тебе с того дизлайка, блядь, хуй пойми, блядь. Денчик, сука, в деле, блядь. Я, сука, такой единственный. Жора уже, блядь, сдался, нахуй. Ему пиздец, он стал продажным, как тварь, блядь. Паскуда, нахуй. Вот такие вот дела, сучки, людоедки. Короче, у этого человека, у которого я взял эту бричку на обзор, мозги работают в правильном направлении. Ну, иди сюда, типа. Смотри, что он, для зафигарил, нахуй. Это, бля, такая бричка, туда можно покласти любое шоу. Не, а, это не то. Я забил. С другой стороны. Вот. Сюда, так, как это. Это пиздец, смотрите. Ебись, кто до такого, блядь, додумается, блядь? Я, блядь, в таких делах не разбираюсь, но мне она очень понравилась. канистра, блядь. Ебаная канистра, нахуй, блядь. А сделал, сука, сейф, нахуй. Попробуй, блядь, открыть, нахуй. Даже в АТБ такого нету. Ну, номера можешь не снимать, понял? В этой бричке самые охуенные, блядь, номера. Смотри, блядь. Сука! Сыка! Сука, блядь! Ёб ты в рот, блядь! Пиздец, нахуй! Кто-то говорит, ему не нравятся мои там видео, все, что то я снимаю, хуйня. Да ты, блядь, попробуй сними что-нибудь такое подобное, блядь. Ты, э, сука, уебан, той, кто там сидит, да, блядь, ты нахуй. Смотрит мои видео, пидорас ты ебаный, блядь. Тут, блядь, актерское мастерство укладывается, нахуй. А ты, блядь, мелыш, якусь нахуй хуйню. Паскуда, тварь. Сюда его. Блядь. Вы все, сучки, знаете эту гребаную песню, блядь. Только напомнить мне, блядь. Подон гуляет, подон гуляет, казах молодой. О чем я плач... Только воины горды могут снимать и рассказывать вам про эту песню, Мы все, сука, должны, блядь, гордиться своими дедами, нахуй. И такими автомобилями, какие есть у нашей стране. Вот еще иди сюда, дебил. Покажи эту улыбку. Блядь, понимаешь, суки, блядь. Каждый долбоё, блядь, знает, для чего он покупает эту тачку. Один долбое, блядь, делает, а я его, блядь, спрашиваю, зачем тебе эта машина? Он мне говорит, да так, просто покатался. Мне она очень сильно нравится. Для э, того, чтобы ездить на работу, на ну, там такие моторы, охуительный двигатель. Да це пиздец, блядь. Кому ты, блядь, это втираешь? Кому он, сука, блядь? Я это уже... Если бы мне было 18 лет, я бы это все уже схавал давно. А так понимаешь. Это МТ, нахуй, 10 Ебись ты его в рот, нахуй. Такая тачка, ну, она не для тебя, сучка. И каждый долбоеб знает, что он хочет выебнуться перед телочкой, показать, какая у него машина, как ревет мотор, так Ву -ву. Да я все это схал. Або, або, блядь, нахуй, ебись его в рот. Пи ты, качалку там подкачаться. Для чего ты это делаешь? Для того, чтобы телки увидели твой рельеф, какой ты грозный там. Так нахуя ты так перед блять буферами такой, что ту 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 такой поделал, А тогда так, опа, три месяца прошло, да нахуй надо, забью. Так ты, блять покупай стероиды, колись, нахуй, будь такие, блять килограмм под 120, нахуй, чтоб ты там зарабатывал призы, нахуй, на Европе, блять. Ебись ты нахуй. И давай туда. Вперед, блять. Пиздец рулю. Он вагина пошел. Две сучки бля. потекли от мо моих слов. <свеч> Я знаю, блядь. Денчик который уже сто раз, блядь, схавал нахуй. <свеч> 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 да, суки. Это все для вас. Только такие лучшие автомобили в нашем деле. Я снимаю их каждый день. Может, э, подсказывать мне, что лучше снять, может, кого-то там пропиарить. Мои пиары стоят 30, ну, может быть, 25 тысяч рублей. Я буду, сука, таким буржуем, как Жора, и даже лучше, Ну, вы не сможете сказать того, что Денчик там уже стал продажным, нихуя. Я остался таким, каком я есть, блядь. Простой парень, парень, воспитанный с манерами, блядь. У дворе являлся для детей примером. Да. Я, как всегда, вести руль не могу. И сейчас вот э, этот коллега мне поможет протестировать мне эту ласточку. Э, я буду в деле, так что шеф в деле. Вроде людей, ёпте, мне, блядь, страшно. Да, короче, круглый, и мать